Всем привет! Сегодня 29 апреля 2021 года, и ровно 1,5 года назад я обновил свой Windows 10 Pro до версии 20, после чего программа Razer Surround Pro отказалась работать. Точнее, она работает, но звук стал хрипеть. В предыдущем своем видео я рассказывал, как пофиксить этот баг. Нужно было запускать программу эмулятора андроида BlueStacks. Но единственный большой минус этой программы — способ рабочий. Но минус в том, что BlueStacks отъедает 2 гигабайта оперативной памяти вашего компьютера. И если комп слабенький, то это решение вообще никак не канает, производительность падает на нет. Один из пользователей в комментариях к тому видео написал, что использует программу DPC Latency Checker для решения этой проблемы. Я попробовал, запустил, и действительно программка работает, хрипа Razer Surround Pro нет. И самый жирный плюс — эта программка весит 300 килобайт и не использует почти никаких ресурсов нашего компьютера. Поэтому ее можно использовать также на слабых компах. Ну и вообще, в принципе, советую перейти на нее. Если не играете в какие-то Android игры, то можно смело удалять BlueStacks и устанавливать DPC Latency Checker. Ссылочку на скачивание добавлю в описание. Вот этот сайт. Здесь есть краткое описание программы. Это крошечное портативное приложение, которое отслеживает компьютерную активность, проверяет, способен ли он обрабатывать потоковую передачу аудио и видео в режиме реального времени. Также написано, что программка не вносит никаких изменений в реестр Windows, поэтому абсолютно безопасно. Скачиваем программу, я положил в корень диска C, создал папку dpclat, вот здесь лежит эта программка. Создал ярлык для этой программы, положил в меню «Пуск Windows». Запускаю отсюда. А попробовал добавить ее в автозапуск, но у меня почему-то не стартует программа. Выдает ошибку, такое окошечко появляется, жму ОК, еще раз прожимаю ярлык, все, она запускается. Поэтому, в принципе, просто отсюда запустил и забыл, свернул ее на панель задач. Если кто-то будет пробовать добавлять программку в автозапуск, то создаем ярлык и ложим его в папку «Автозапуск Windows». Вот путь на эту папку я добавлю в описание к видео. Заходим «Пуск», «Выполнить», вставляем сюда этот путь, прожимаем «Ок», появляется эта папка. Здесь находятся все ярлыки для автозапуска. Вот он, Dipsylat ярлычок лежит, но он не работает у меня. Также я создал батничек, для запуска этой программки тоже не работает. Стартует ошибка, прожимаю ОК, еще раз прожимаю на ярлык, и программа запускается. В общем, ребят, решение реально рабочее, поэтому пользуйтесь. Кому помогло, пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем спасибо, пока.